Здравствуйте, меня зовут Ларев Юрий. Я родился в 1986 году. Я профессиональный актер. Закончил Институт гуманитарного образования, мастерскую Владимира Коленева в 2008 году. С 2009 года работаю в театре под руководством Армен Джигарханяна. Снимался в таких киноработах, как «Дети белой богини», режиссер Александр Павловский, сериал «Улики», режиссер Сергей Щугарев, сериал «Учитель в законе», режиссер Сергей Мохов. Я люблю изучать английский язык. У меня достаточно хороший уровень английского языка. I really like my job. I would like to work with you. Thank you very much for your attention. Bye-bye.